Всем доброго дня, в эфире Ветер Чурчхе. Ну вот и стартовал рабочий процесс в целой стране. Кому-то эти праздники добавили бодрости, ну а кто-то совсем сник. Возле Пентагона снова опустели гей-бары, да и в сам Пентагон тащат пиццу в промышленных масштабах. Вот теперь все и гадают, Гренландия или Иран. Лично я ставлю на то, что Трамп заглянет в Гренландию. Алло. Да. Алло. Сам же Дональд выпустил биль о возвращении Гренландии в родную гавань и назначении ее Гренландским федеральным округом. Жители тамошнего крайнего севера заявили, что будут оборонять рідну неньку, и даже выпустили духоподъемный ролик. Unissansa humppaa pyjamassaan, unissansa humppaa tohveleissaan. Muista ette herätä unissaan, tanssaa vaan kohojaa. Надо проверять информацию. Спокойно, у нас в Рамштайне есть свои люди. Также гренландцы заявляют, что их оборонять будет НАТО. Если НАТО не успокоится, то скоро НАТО будет воевать с НАТО. Я даже знаю, кто победит. Кто? Не поверишь, НАТО. А потом НАТО на территории НАТО разместит военные базы НАТО, чтобы ни одна душа из НАТО не напала на НАТО. И все колючей проволокой обмотают. Да, с такой обстановкой в мире географию можно пока не учить. Про страны. Бетон, столица Украины. Москва. Министр обороны Великобритании, которого чуть не прибило в прошлом году при попытке провести испытание ракеты, заявил, что если бы у него была такая возможность, то он бы украл Путина. Ой, етить, фанфары! У нас даже МИД обеспокоенность не стал выражать. Ну, видно, что человек с травмой, ему лечиться нужно в Кащенко и таблетки пить горстями. Ну а вы не забывайте подписываться на наши новости. Дважды в неделю мы для вас искрим и генерируем контент. Илон Маск заявил, что воплотит в жизнь фильм «Звездный путь» и создаст Академию космического флота. В общем, дайте денег. В то время, как наши космические корабли бороздят просторы Вселенной. По моим данным, он уже должен был отправить экспедицию на Марс и запустить Чихуахуа на Венеру. Да, мы застряли в некоторых технических моментах. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січе на вікні малює материки. Ларисе Долиной дали 5 дней на то, чтобы она освободила квартиру. Иначе народную артистку выселят приставы. Ларисе Кудельман нужно что-то с имиджем делать. Вы на звезд шоу-бизнеса сильно не наседайте, они крутятся как могут. Костюмы вон знаешь, сколько стоят. Вот проблема, выступил, да сдал его обратно на Валберис. В Демократической Республике Конго одна из видеоловушек зафиксировала динозавра. Динозавр-то что-то какая-то мелкая. Ну, наверное, курит и на помойках питается. Сейчас весь животный мир уменьшается. Гляньте, кто у нас тут. Жора Суровый зовут его. Скажет, батя, минус 13, да, 14. Надо сходить же в туалет, не можем мы. Купили пеленку, а он не хочет. Говорит, я паря суровый. Надо идти на улицу. Сейчас пойдем прямо на его местечко, где он там бродит. Да будем пробовать сходить. Гляньте, какая у него шапка.
Ну и что хорошего о погоде сказать? Вся европейская часть России находится в снежном плену. Жан-Клод Ван Дамм в фильме «Некуда бежать». Коммунальные службы пока не везде торопятся убирать снежный покров. Наши синоптики наблюдают за ситуацией. Просто, чтобы вы понимали, у нас... О, зумеры. У нас минус 9 ощущается как минус 18. И вот, ну, вот такая обстановка. Ну, как говорится, красота требует жертв. Зумеры. Но у нас небольшой обзор о том, как недорого можно купить квартиру в Москве. Что, я, значит, недавно в Москве баннер увидел, реклама, написано «Квартиры в Москве всего от 7 миллионов». Я решил позвонить, там девушка, говорю, интересует квартира от 7 миллионов, так? Она говорит, да, есть хороший вариант за 17 200. Я говорю, как вариант за но мне одна квартира нужна, вот чтобы именно в Москве за 7, как в рекламе. Она говорит, да, такое тоже есть, но она не прям в Москве, да, она на пути в Москву. Я говорю, так, и когда она приедет к нам? Она говорит, ну как люберцы Москвы объявят, так и приедет. Каждый знает в его команде план Дед Мороза, победа Лапландии. Час, когда над страной угроза того, что не скоро наступит рай. Я выбираю Деда Мороза, и ты давай, чувак, Дед Мороза выбирай. Сначала выбирай, потом голосуй. Разницы